тебя любим. И тебя поздравляем с днем рождения. И тебя очень хвалим. Очень любим. И уважаем. И уважаем. И уважаем. Вот так. А теперь начинаем рассказывать стихотворение, да? Дали мучки играть. Дала муха рисовать. Это елочка. Это елочка. Это дядя с бородой. Это дом с трубой. Ну а это что такое? Непонятное чудное. Это с десятью. Пятка двоякая. Я сама из головы ее. Я сама из головы ее выдумала. Что ж ты бросила тетрадь? Я устала рисовать. Бабушка, я тебя люблю и поздравляю с днем рождения. Желаю тебе всего лучшего в жизни. Например? Например, всего. Я хочу рассказать тебе стихотворение. Сороковые, роковые, военные и фронтовые, где извещения похоронные и перестуки эшелонные, гудят накатанные рельсы просторно, холодно, высоко, и погорельцы качуют с запада к востоку. А это я на полустанке, в своей замурзанной ушанке, звездочка неуставная, а выразная из банки. Да, это я на белом свете, худой, веселый и задорный. И у меня табак в кисете, у меня мундштук наборный. И я с девчонкой балагурю, больше нужного хромаю. И пайку надвое ломаю, и все на свете понимаю. Как-то было, как совпало. Война, беда, мечта и юность. Это все в меня запало, и лишь потом во мне очнулось. Сороковые, роковые, свинцовые, пороховые, война гуляет по России, а мы такие молодые. Бабушка любимая, я тебя поздравляю, надеюсь, песню. Песню даешь? Давай. Плю из пластилина, пластилин нежней, чем глина. Я леплю из пластилина кукол, клобок. Если кукла будет плох, назову ее дуреха. Если клоун выйдет плох, назову его дурак. Подошли ко мне два брата, подошли и говорят: если кукла виноват, если кон виноват, если ты глупый, ты хлебешь, глуповато, ты хлебешь, маловато, ты сама виновата, а никто не виноват. Из пластилина, а сама вздыхаю тяжко. Я люблю из пластилина, из пластилина приговариваю. Так, если кукла выйдет плохо, назову ее Венюшку. Если клоун выйдет плохо, назову ее его Беняшку. Ее бедняжка, а его? Бедняк. Ну скажи, пап, ты бабушку любишь? Да, люблю я тебя. Да? Да. Бабушка, твой день рождения, я хочу рассказать тебе стихотворение, которое мы с тобой учили вместе.
В тот год осенняя погода стояла долго на дворе. Зимы ждала, ждала природа. Снег выпал только в январе на третью ночь. Проснувшись рано, в окно увидела Татьяна поутру побелевший двор, куртины, кровли и забор. На стеклах легкие узоры, деревья в зимнем серебре, сорок веселых на дворе и мягко устланные горы зимой блистательным ковром. Все ярко, все белок. Зима, крестьянин торжествуя, на дровнях обновляет путь. Его лошадка, снег почуя, плетется рысью как-нибудь. Бразды пушистые взрывая, летит кибитку удалая. Ямщик сидит на облучке, в тулупе, в красном кушаке. Вот бегает дворовый мальчик, за ласки жучку усадив, себя в коня преобразил. Шалун уж заморозил пальчик, ему и больно, и смешно, а мать грозит ему в окно. Но, может быть, такого рода картины вас не привлекут? Все это низкая природа, изящного немного тут. Согретый вдохновением Бога, иной поэт роскошным слогом же описал нам первый снег и все оттенки зимних нег. Он вас пленит, я в том уверен, рисуя в пламенных стихах прогулки тайные в санях. Но я бороться не намерен, ни с ним, пока мест не с тобой, певец финлянки молодой. Татьяна, русская душою, сама не зная почему, с ее холодную красою любила русскую зиму. На солнце иней в день морозный, и сани, и зарею поздный, сияние розовых снегов и мглу крещенских вечеров по старине торжествовали в их доме эти вечера. Служанки со всего двора прабарышни своих гадали, и им сулили каждый год мужьев военных и поход. Здесь три эпохи воспоминаний, и первая, как бы вчерашний день. Душа под сводом их благословенна, и тело в их блаженствует тени. Еще не смолкнув смех, струятся слезы, пятна чернил не стерто со стола, и как печать на сердце поцелуй, единственный прощай любимый запрет. Но это продолжается недолго. Уже не свод над головой, а где-то в глухом предместье дом уединенный, где холодно зимой, а летом жарко, где есть паук, и пыль на всем лежит, где истлевают пламенные письма, из-под тишка меняются портреты, куда как на могилу ходят люди, возвратившись, минут руки мыли, и стряхивают бедную слезинку с усталых веток, и тяжело вздыхают. Тикают часы, весна сменяет одна другую, розовеет небо, меняются названия городов, и нет уже свидетелей событий, и не с кем плакать, не с кем вспоминать. И медленно от нас уходят тени, которых мы уже не призываем, возврат которых был бы страшен. И раз проснувшись, видим, что забыли мы даже путь в тот дом уединенный. И задыхаясь от стыда и гнева, бежим туда, но, как во сне бывает, там все другое, люди, вещи, стены, и нас никто не знает, мы чужие, мы не туда попали. Боже мой! И вот, когда горчайшее приходит, мы сознаем, что не могли бы вместить то прошлое в границы нашей жизни. И нам оно почти что так же чуждо, как нашему соседу по квартире, что тех, кто умер, мы бы не узнали. А те, с кем нам разлуку Бог послал, прекрасно обошлись без нас. И даже все к лучшему. Когда так много позади всего, особенности горя, поддержки чьей-нибудь не жди. Сеть в поле, все море, оно обширнее, оно и глубже. Это превосходство не слишком радостно, но если чувствовать сиротство, то лучше в тех местах, чем это волнует, нежели я хочу вам что-то сказать. Давай. Бабушка! Бабушка, скажи что-то мне. Мне нужна твоя помощь. Помощь? Да. Какая? Ну, не знаю. Бабушка,
Скажи мне что-нибудь. Что именно? Ну, какую-то тайну. Тайну? Да. А ты можешь сказать мне тайну? Не слышно. Я же говорила, что не слышно.